Так, пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Ну давайте. Много не получается за раз комбикорма насыпать. Приходится из баночки. Пу-пу-пу-пу-пу. Ничего, сегодня теплая погодка, да, можно было открыть двери. Да, надо проветривать, чтобы нагревалось. А на ночь они будут в этом, в стиралке. Оно прыгает аж на голову. А ну-ка, подожди. Уже летают, уже тут перепрыгивают. Места хватает. Так. Это ж только второй день. А потом я уберу стиралку, вытащу ее отсюда. И будут они бегать тут, скакать, прыгать. Цыплята очень любят летать. Ух ты. Даже так можно? На ночь я им включу вечером, и через час включу стиралку, лампочки и тут, чтобы они уже там могли выбрать. О, первый обнаружил. Смотри, какие здоровенные лапы. Как голова. Воронов. Да. Его звали Ворон. Ну как запашок от цыплят, а? Ну тут не такой сильный, проветривается. Да, Запах, чувствуется? запах. Да. А то в хате все было. Девчата по еде топчись. Да не все так. Деревня. Да они не только по еде, они по яйцам ходят, по другим ходят, им вообще плевать. Они как люди. Им на все плевать и делают свое дело. Раз пошел по головам. Ребешки уже растут. Кто петухи уже видно? А где черные тут? 21-й черный. А трудно сказать, где-то в каком-то месте. Там он самый темный все. Может, в середину зашел. Ну, под стиралкой кто-то прячется. Да, так они уже расшарили, что можно заходить, выходить. Так сгорела лампочка, и ты вот это светодиодное их греешь? Не, это не сгорело. Сгорела там лампочка. Так, а им хватает тепла от светодиодной, или она тоже жарит? Но она не совсем сгорела, она просто вот так вот оторвалась. Патрон, ага, да, проблемка. Так она целая. И повисла на этих проводках. Я такой думаю, хорошо, что не упала. Еще кого-то обожгла. Повисла. Низкое качество Да. клея. То бывает очень часто старые лампочки начинаешь выкручивать, а патрон там остается, колба выкручивается, стеклянная. Так, ну пока одной кормушки хватает, но надо сделать вторую и уже вторую накрывать банкой, чтобы они туда не гадили. Они уже довольно крупные, не смогут там на ней находиться. Потому что вот так вот, если оставлять, то они будут залазить в середину, садиться и чувыркать. Чвиркуны. Ну, им сейчас не холодно. Сейчас я гляну температуру. В помещении 12,1 градуса. Боев тут нету? Да хорошо, что нет, потому что они ж такие, они ж могут друг у друга выклевывать, до крови расклевывать. Это полный писец тогда. Когда распробуешь, да? Да, это после линьки начнется. Вот сверху крыльев есть такое место, вот посмотри, там серенький он сейчас приподнял. На крыльях, где сгиб крыльев получается, ну как у нас плечи, в тех местах, там, значит, перья поднимаются, топорщатся, и они как раз могут подойти, начать клевать в этом месте. Появляется кровь, все видят кровь, начинают, короче, рвать, и все, торгаться.
Так, ну видно, что не голодные. Вода еще есть. Поилки. Да их тоже надо перьями кормить. Чтобы они не хотели друг друга рвать. Не, ну в этом же, это ж полнорационный комбикорм. У меня полурационный, то есть там еще к нему добавлять надо. А тут полный рацион. Это старт. То есть они на нем, вот это они все время, вот это уже 18-й день, 18-е сутки, они его только едят. Они бы не выросли, если бы что-то не хватало. Да, это я где-то неделю не видел, да? Угу. Видишь, какие крылья огромные? Подросли. Вон, видел? Прыгают прям. Вот это они уже прыгают и даже подлетают. Завтра будут тут летать, и будет холод, они еще тут побудут, а потом я эту штуку буду убирать, чтобы они уже чисто... Пространство. Да, чтобы они бегали, ходили, они морозились где-то. Угу. Непонятно. Так что много кукушечных, зузулястик. Ну это ж я назвал Папа Карло и сыновья. А следующее когда ожидается? 30-х числах марта. Могут начать проклевываться раньше, а там посмотрим. Хорошо, что тут вентиляция есть вот, сбоку отверстие, то не запотевает сверху. Они ж так хекает. И как они спокойно относятся к тому, что их перекладываешь, не вылетают обратно. Ну, сначала я там выключал свет, они толком не могли понять вообще, что происходит. Было не очень ярко. И они ж такие сонные были. А сейчас и чуть позже, то их надо будет обязательно брать за лапы, потому что, ну, за шею ж брать нельзя, чтобы они не улетали, и потом туда пересаживать. Ну, лучше уже меньше их трогать, чтобы они были более спокойны. А греются они там чем? Лампочкой? Да, сейчас я включу лампочку. Это на всю ночь я так ставлю. Ну, я выключил для того, чтобы они выходили, все вышли и начали кушать. Опа, а там кто-то есть. Да и не один, их много. Это не снизу залазит. О, так да? даже лучше видно через смартфон, чем через пленку. Ну, какой-то более... Угу. Тусуют. Там, видать, им тепло, им нравится, да? Ну, тепло, темно, и сейчас вот начнут заходить, если там выключить свет с той стороны. А ну-ка, О, ну давайте. смотри, заходит, второй зашел. Какой-то такой переход сделать, ну как они будут залазить? Чуть-чуть угол пошире, а ну давай, выключай эту лампу, сейчас посмотрим, как они А я перетекать не будут. хочу выключать, потому что они потом будут плохо выходить. Мне надо, чтобы они весь день побыли на воздухе. Мгм. Лампа отсюда светодиодная, красиво смотрится. Вроде множество светодиодов по периметру. Вверх снизу. Будет интересно посмотреть, как они перетекают. Да вот перетек уже один, еще один. Мгм. Опа, слышит, что-то происходит. Да, там стучать начинают. Они ж по стуку ориентируются, по голосу, по интонации. Ну хорошо, выключай, посмотрим назад, кто пойдет. Сколько их там уже? 6. Ну да, 6. 6 внутри. Постепенно будут. Ну, да их даже все равно видно. Все равно видно ореолы. По-по-по-по-по. По-по-по-по-по-по-по. Фотопалка как жердочка у них. Так что они немножко холодновато. Но они согреваются. Главное, что они не чихали вот это за эту ночь. Мгм. Переночевали хорошо. Я думал, жесть, некоторые касаются жести. Да и по лапкам там тоже идет холодный воздух. Но так под курицей они же тоже стоят, получается.
и лапки у них мерзнут, когда они под курицей стоят. Они же не лежат под курицей, а стоят в пространстве То между. у этого, который вот как раз под лампочкой, у них какие-то лапы кривые. Да, это цыпленок. Я во время пересадки я заметил это еще раньше, но во время пересадки увидел, что одна лапка, а сейчас обе лапки, ну, пальцы, ну, все пальцы кривые. Ну, что я могу сделать? Плоскостопие не Годен. лечится. Годен, все равно годен. Ходит, значит годен. Показалось, что вот этот товарищ, вот тут показать пальцем, как, Да никак. где палец, вот этот ему клевал лапу. А может, Показалось. они ж, видишь, уже подлетают. Да, ему Uber Black нужен, чтобы подлетать. Так, а вы что там уселись? Боятся. Разлетелись. Не, ну вот осталась тусовочка. И у них пальцы начали выкривляться. Крайний левый и правый палец на лапах начали выкривляться из-за того, что они скучно сидели. Это очень плохо. Они потом вообще выкручиваются в обратную сторону. Я думаю, что они какое-то время здесь побудут, и надо будет переселять их в клетку на колесах. Потом можно будет катать по вот этой траве, вывозить сюда. Чтобы траву вытаптывали, да? Не, они будут выжирать, они не будут вытаптывать. Ну, Клетка выжирать, закрыта. да, выжирать. Да. Чтоб не рос этот бурьян и им витамины. Но там надо передвигать каждый час или что-то такое. Каждые 1,5 часа. И передвигать постоянно. И что, они за час это съедят, хочешь сказать, свой квадрат? Ну там полквадрата получается. И что, съедят полквадрата за час? Ну да, а что там его есть? Особенно если корма этого не насыпать. Вот смотри, как один с большим зобом. Вот тут что, рыжий туда дальше. Голова и сюда торчит. Видишь? Вот этот цыпленок. Вот этот самый крайний туда. Туда самый крайний. Видишь? Торчит у него. Шишка. А, его вот видел, видно. Да. Он нажрался. А что у него такой несимметричный зуб? А какой он должен быть? Ну, должен быть несимметричный. Поправка вправо. А так если спереди будет птица наестся, и что потом? Голова не сможет наклониться. Что-то они там уснули. Да, они постоянно такие. Надо, Залипли, залипают, да? Да, постоянно надо их шевелить, чтобы они двигались. Чтобы это... Нет, так надо. Да. Ну, по углам. Что происходит? Где-то едят, а мы не знаем где. Не, я их испугал. Новый звук. Что происходит? Что такое? Что случилось-то? Где едят, а мы не знаем. А теперь перестань. Пу-пу-пу-пу-пу. Теперь надо, чтобы они расчехлились. Пу-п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 у. Залипли. В общем, какое-то время они не будут двигаться, будут улавливать Где ситуацию. Все. Все, начали двигаться. Да. Какое-то движение пошло. Кто-то начал двигаться, и все начали двигаться. Так, ладно, мне надо выходить. Ну, пошли. В общем, пока всем. Всем спасибо, кто смотрел. Подписывайтесь на канал Арсений Селезнев Зверобой. Это антикризисная пересадка цыплят, потому что у них был
жилищный кризис наступил. Им слишком было мало места. Цыплята из небоскреба. Небоскреб, стиралка небоскреб. Была однокомнатная квартира, стала двухкомнатная. Общежитие. Пока.